Будемо зараз спілкуватися нарешті на прямому зв'язку з нами. Юляна Панченко, лауреат міжнародних конкурсів, аспірантка кафедри сольного співу Одеської національної музичної академії імені Нежданової. Юляна, доброго вам ранку! Доброго ранку, доброго, доброго ранку, по перше, як ваш настрій? Дуже гарно, дуже хорошо. Я е, нахожусь е, на любимому моєму каналі. Достатньо знакома з вами з вашим каналом, часто сюди прихожу і так, так. Очень рада всіх вас відіть! Ну що ж, якщо ви нас чуєте гарно, і ми, ми вас також, то можемо дійсно спілкуватися з вами. Взагалі, як зараз складається в нашому місті? Як взагалі справа з співочими людьми? Як як, як взагалі у вас зараз, ось ця атмосфера в душі, і взагалі на сцені? Як зараз ви втілюєте свої професійні бажання? Ну, меня очень радует, что вас заинтересовал этот вопрос в век очень быстрого информационного такого контента, где mm -hmm. господствует ТикТок и сторис в Фейсбуке и в Инстаграме и других, на других платформах. Очень радостно, что Седьмой канал заинтересовался такой замечательной темой, как оперное пение. И для людей интеллигентных, для людей любящих искусство, это очень важный вопрос. В нашем городе, слава богу, совсем с этим, с, собственно, с оперным пением и с оперным творчеством все прекрасно. Здесь есть несколько музыкальных театров, которые каждый год выпускают много интересной продукции. И, собственно, выпускники, которые, которых поставляет, так скажем, на оперный рынок Музыкальная Одесская музыкальная академия, находят реализацию в этих проектах, в этих театрах, и это замечательно. А, замечательно, что в оперном театре э, с прошлого года открылась э, такая э, ну, забытая опция, что ли, помощи молодым певцам. Это стажерская группа. И э, вот благодаря директору Надежде Бабич э, это э, э, как бы функция театра, театральной, театральной помощи, становления оперных певцов была открыта и возобновлена, и это замечательно. Очень много артистов сейчас работают на таких, знаете, как бы вольных, волонтерских проектах, и это тоже хорошо. Вот замечательно, прекрасную сделала программу Spirit of Music в, церкви на Екатерининской Юлии Юрчак. Замечательная программа, она пользуется большим-большим успехом, очень большие хорошие отзывы, и, и это радует. И очень много интересных проектов в церкви Святого Павла, концерт Кирха, концерт групп с Валерией Виноградовой тоже очень хорошо, замечательно. Ну, все же жизнь творческая бурлит и на хорошем ключе. А ми забули сказати, що сьогодні день опери, і ми вас цим вітаємо, з вашим, можна сказати, професійним святом. Цікаво трохи поговорити про молодь. Ось чи багато зараз молоді саме обирає оперний спів? Адже на піку популярності зараз більше естрадний. Як ви можете, яка тенденція зараз, на вашу думку? Вы знаете, и в том, и в том направлении присутствует очень много молодых людей. И несмотря на то, что как бы направленность, направленность сегодняшнего, сегодняшней мысли идет в сторону, в сторону быстрых технологий, как я уже упомянула, все же много, много людей хотят обучаться и работать в классическом, в классическом вокале и в классическом искусстве. И об этом говорит большой, э, большой уровень э, подступительных экзаменов, большой, э, большое количество людей, которые, э, которые пытаются поступить в Одесскую национальную музыкальную академию и учиться там. И поверьте, очень большой отбор, по нескольку человек на место. И и, и в этом есть хорошая тенденция, в этом есть ну, как бы спокойствие за будущее, за будущее классической музыки и оперного искусства. Це прекрасно. А розкажіть, будь ласка, я знаю, що ви також і викладач. Отож, коли можна розпочинати? Чи є взагалі якісь вікові обмеження? Якщо ти маленька дитина, чи якщо тобі вже далеко багато років, чи можна в будь-якому віці розпочинати співати і саме оперним вокалом займатися? Ну, для оперного вокала в профессиональном смысле слова, конечно же, нужно начинать где-то начиная с 17 лет. Когда произошло происходит мутационный период, он заканчивается и уже больше ничего не вредит голосу, то есть голос как бы в этом возрасте он уже укрепляется, и вот тут уже можно приступать к обучению. Для того, чтобы в ближайшие, допустим, пять лет, обучения в консерватории ты мог изучить и пройти все этапы от обучения, от обучения каким-то легким вещам до четвертый-пятый курс, это уже обучение оперным партиям, это определенное развитие выносливости, это, выно... это умение, навыки сценические, вот. Конечно же, петь можно в любом возрасте, и даже это, и даже это показано петь, потому что когда человек поет, его ну душа что ли расправляет крылья, и это замечательно. И поэтому так много людей, так много людей, которые, ну, допустим, не берут уроки профессиональные уроки пения, но так часто люди ходят в караоке чтобы отвести душу, попеть, чтобы душа раскрылась и полетала. Вот. Как часто вы э, ходите в караоке, чтобы отвезти душу? А я, я не хожу... Если, бы я, если я возьму жертвы. там mm -hmm. микрофон и начну петь оперным вокалом, там просто у всех позакладывает уши. Поэтому я жалею людей. И, э, но я отвожу душу, так как я аспирант консерватории э, сейчас и заканчиваю аспирантуру в этом году. Э, я отвожу mm -hmm. душу на уроках с моим педагогом, заслуженной артисткой Украины Татьяна Григорьевна и Захарчук. И, собственно, отвожу душу еще также в моих проектах, которые точно так же веду, как вот, Юрия Юрча, как Елена Страдубцева в оперном театре. У меня есть тоже серия концертных программ, где я могу, так скажем, подышать полной грудью. И ну и, и, и еще что, ж что за концертные программы э, расскажите, тогда, раз вы почали. И что они в ближайшее время? Мы запустили такой проект вместе с людьми, вот, собственно, активистами оперного пения. А, это и выпускники консерватории, это и, и студенты консерватории, это и Салісти Одеського оперного театра і салісти Одеської обласної філармонії ми запустили обші такої проект под обші афішей в літературному музеї в музикально літературний салон «Бельканто»». і Одеских глядачів, і дійсно гарно, що оперний спів сольний спів взагалі має достатній такий розвиток в Одесі, тому що це достатньо культурне місто. І е, дуже гарно, що ви як сказали на початку, що під час е, тіктоку і всіх цих інстаграмних та фейсбучних речей, що в Одесі зберігається е, культурна е, така цінність е, оперного та сольного взагалі, співу. Ну, ну що ж так. дякуємо, що сьогодні ви завітали до нас. Ми були дуже раді вас почути. І ще раз вітаємо вас зі святом. Так. Дякуємо дуже. І нагадаємо,